Сегодня у нас на ремонте автомобиль 2109, будем менять э, зависы на задней ради. ну и вот видно здесь э, полопалось вот. с этой стороны и с этой стороны. вот. Ну, и ну, замок э, ну, на, на первой же ямке, ну, открывается замок. Так, ну, для, э, для этой работы нам надо снять ну, потолок. начнем работу вот, ну, надо для начала снять подголовники ну снимем э э заднее сиденье ну а потом мы будем дальше уже двигаться сиденье снимается так спинку поднимаем, и вот здесь вот один болт, собственно, второй. Ну, и... э -э а здесь вот два болта, вот один, и вот здесь вот второй, и вот и... ну, и... не... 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 Вот так вот тут вот вышло все. Так, теперь после этого. снимаем вот эти против солнца ну и снимаем вот... Вот... вот эту ручку ну вот эта чепуха вот снимается надо только под, поддеть вот вот так вот чуть Раз. Ну и, и тут тоже так само. Вот тут как вот раз. Ну и, и так само же с этой стороны. Тоже вот здесь вот. Снизу подделаем. И здесь тоже осталось. О, ветровички вот здесь вот снимаются. Так, ручки сняты. Э, откручиваем вот здесь вот по вот. одному э, шурупу. Так, теперь у нас остается вот этот вот пафон. Здесь тоже берем, ну, отвертку. Вот так вот поднимаем стекло. И вот там вот эээ шурупы, и вот ручки киваем шурупы. Давай так вот так. Здесь видать как все получилось, ну надо снять тоже вот эту пластмаску, вот шурупы и ремни, наверное, надо снимать. Ну и тут тоже почти это самой истории. Ну нам надо сейчас снять, снять, наверное, леда, ну да, снять леда, вот э, бисы ляда надо э, открыть здесь ну, и здесь. Там еще идут провода. Но ну, я думаю будет лучше. Э, лучше, я думаю, будет их ну, массу мы трогать не будем, а наверное вот эти вот... Наверное, будет лучше разрезать их, ну а потом их уже ну, скрутить назад. Потом сейчас ну, начнется фишки рассоединять, короче, через эту самую вернуть, это будет другая история. Ну, вот я здесь вот разрежу, ну а потом соединю. Э, ну, торсионы снимается снимаются, ну вот значит, толка, э, очень снимаем. すいません。 Так, ну <клышко> здесь вот это э, ну, герметик. Здесь и здесь. Ну, и будем э, Ну, сначала позавариваю швы. Ну, а потом уже э, поставлю усилители с внутренней стороны. Вот уже будет. Ну так вот подчищал слегка. И, и здесь ну, вот, перед сваркой, ну, там взять любой там вот там что. Ну и позагинать, ну, слегка внутрь. Ну, что получилось вот, ну, типа ямку. И потом ямку заварить. Знаешь? ну и получится по типа, ребра жесткости уже ну и, и, и ну и, и после зачищ ну скажем, зачистки болгаркой уже э, ну не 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 там э, ну больше варки ну и лучше будет э, э, ну держаться Ну, вот и ну типа вот так вот ямку делаем, ну вот например здесь ямку сделали, ну заварили, потом ну сюда дальше ну, ну и так вот везде там еще здесь, ну и с той стороны, вот так вот где-то получилось примерно. И теперь нужно давайте это дело вот новые зависы ну и сейчас теперь вот эти вот ручки меняем на новые зависы так вот так сюда получается Ну вот по э, э, изгибу здесь, чтобы было здесь, вот здесь. Здесь вот, ну, как ладки, ну, так, а же ставим на место. Здесь было две штуки, здесь одна. Ну, теперь, после э, гарантирования, то вот здесь надо выпустить, можно. Ну и ставим даду назад. Ну, я думаю, здесь 10, 10 можно э, ну, намазать этим самым герметиком, типа, ну, чтобы вода не попадала в слово. Ну и провода вот так вот э, э, смотреть, чтобы было легче их, их ставить на место. Ну, место, ну, Раду лучше э, устанавливать ну, или вдвоем, или вдвоем э, еще лучше. Вот так можно, э, ну, если машина новая, там, хорошая, ну, можно вводить, э, если значит, ну, по, ну, по, эту самую роску. Ну, теперь регулируем замок и пробуем. И, о, ну, поставил резинку. Поставил, ну, э, надо ставить ну, вот этим вот лотиком. Э, ну, короче, внутрь, в середину. Так, Открывается. Вот теперь ставим все назад. Потолок назад. Вот эти маски все назад. Все назад. потолок уже установил. Ну вот так вот, короче, вышло. Ну, теперь ставим э, сиденье назад. Ну и в принципе все. Ну вот, э, ну, на этом работа по замене э, завис на дяде. Ну, хватит, э, ну, окончено. Ну, и здесь я э, подварили. Я э, подварил, короче. Вот так вот вышло. Ну, надо, конечно, что-то Ну все. До новых встреч. До следующих видеороликов.